До противоположной стороны 800 метров. Работа для АГСа 1700. То есть фактически мы находимся в зоне поражения автоматического гранатомета. Да. Другое дело, что они не рискуют сюда его вынести, потому что река контролируется, если кто-то будет замечен на противоположном берегу. Как бы не возмущались местные жители, но он будет ликвидирован. Вот. Поэтому стреляют издалека, из укрытий, из дальней зеленки. Опять же, куда? Просто все идет по дворам местных жителей. На этом участке тяжелая артиллерия не применялась уже с, наверное, с марта, с февраля месяца. По сум только легкая стрелковая, гранатометы, СПГ. Обычный, простой, украинский поселок. Из трех тысяч жителей, которые населяли этот населенный пункт до, до осени это, на прошлого года. Сейчас в поселке предварительным данным осталось порядка человек. То есть половина населения выехала. Некоторые возвращаются. Здесь постоянно такая миграция, как только проходят слухи я каком-то как только начинает противник активно обстреливать дворы, сейчас ловлюсь, если там часть соседей, часть улицы целая выйдет. После того, как все успокаивается, люди снова смотрю, возвращается назад. ко всему привыкают. Пулемет стреляет, АГС, Ну, нормально. Ну, что вам сказать. Условия, конечно, вроде бы относительное спокойствие, но света нет, воды нет, финансирования нет, финансирования нет, боекомплект ограничен, плюс сопротивление местных жителей. Не все, конечно, так. Есть люди, которые очень многие, которые лояльно к нам относятся, но есть определенная категория граждан, которые постоянно строят, ставят палки в колеса. Вот это то, что жалобы идут. Терзать нас мало то, что и здесь так и так нелегко там службу нести. Еще отправлять эти запросы, кляузы, причем безосновательные, приезжают проверки. разрывается в поселке. Это сейчас идет обстрел нижних улиц поселка Чермалык с автоматического гранатомета. Часто ребята расслабляются, пронесли это не одевают, но сами видите. Мой жизненный опыт К хорошему это не приводит. Многие ну, мои друзья погибли. Дан, ты что там, где там прилетала, видел? Правее от насоски получается, где вот этот поворот реки. Мы... Это грец в последний раз. Ну... Ну, последний а а прилеты не... куда? Ну, по нам туда конкретно. Конкретно по, наблюдателям, по, по наблюдателям, да? Там гражданские есть какие-то Ну, жаловались жаловали с той стороны, получается, чуть не ПГС, а у меня вот эта волна, там пострадавших нет? То вроде бы нет, они получается где-то метров сто, наверное, не долетели. Они долетели, да, до дома? Да. Да. Слава Богу. Да, молодец, умница. Мы никому не нужны. Сегодня обстрел был, ничего сюда к вам не прилетало. Так -то вышел, по и как то явно вы этот по ударила, я упала, затыхаю, это тепло так, это мои тепло. Барашка мне ранила, собаку мне ранила. Ой. на дети, детей нас так убивают, за что? Раньше Гитлер напал, а сейчас кто за кого напал? Ну, берегите себя, больных тут город нету, больницу. нету. Больницы нет. не раненых, не больных, не управляют. Слава Богу. Вот это страхота сказать. такая, ну как можно прожить? Ну, и детей на ты жалке, мне, мне было, было, не что было, мне детки маленькие. Вы все время здесь находитесь, да? Да, я нахожусь, но я никуда не хожу. Да то это в магазин и все. Больше я никуда не хожу. Переезжать не думали. А куда? Это, во-первых. А во-вторых, зачем? Не, ну хорошо. Ну, обстреляют. А потом, куда я приду? Это самое. Так пусть уже при мне уже расстреляют этот дом. Или меня вместе с Пошел. А так они стреляют, только нас не трогают. Ну, сейчас в пункте я получаю, ну, а шесть Можно написать. Ни дров, ни монета, там, не важно. Что можно Созваниваются с противоположного берега, звонят сюда, созваниваются с родственниками, с друзьями, общаются. Бинокль, наблюдаем вас, видим. Все нормально, все хорошо, кропы детей не трогают. И слава Богу, мы скоро будем здесь. То есть обещают скорое возвращение домой. Конечно, если его поселок займут военные, здесь будет все намного мрачнее. Вы это люди более грубые, у них есть слово приказ. Они не руководствуются законом о милиции. У них есть приказ, они его выполняют. Если у них будет приказ занять этот дом, эту позицию отработать противника на том берегу, они это будут делать не задумываясь. К сожалению, мы бойцы не про один лишены возможности стрелять даже в ответ. Потому что поднимается волна народного возмущения после того, как обстреливают наши ребята, когда мы стреляем в ответ. Кому-то это очень не нравится, что мы пытаемся делать боевиков на Чермалык является неконтролируемой территорией, как ее называют, серая зона, в которой достаточно сложно практически... Люди не знают, как жить, они не чувствуют себя ничьими гражданами, чувствуют себя брошенными, оставленными. Ну, плюс постоянно как бы в опасности. Они не, не знают, чего им ждать завтра. Я считаю, что все это закончится тогда, когда граница будет восстановлена. Только так можно решить этот конфликт. И обеспечить безопасность наших граждан.